Всем добрый день! Сегодня расскажу вам, как ухаживать за розами в июле месяце, когда первое цветение практически закончилось, как заставить розу цвести без перерыва, что сделать, чтобы королева сада порадовала нас цветением так же обильно, как и в первую волну цветения. Зная определенные нюансы, мы заставим розу цвести обильно, красиво и дольше. Перерыва между первой и второй волной вы практически не заметите. Уход за розами в июле месяце сводится к различным мероприятиям. Это и полив, подкормки, удаление отцветших бутонов, мульчирование и так далее. Итак, первое мероприятие – это, конечно же, удаление отцветших цветов, которые уже отцвели, но не в стадии образования семенной коробочки, а несколько раньше, тогда, когда у цветка начинают осыпаться первые лепестки. Обрезку я произвожу правильно. Об этом есть видео у меня на канале. Посмотрите. Но еще раз скажу, что обрезку я произвожу на уровне настоящих 5 листочков. И чтобы почка смотрела не вовнутрь куста, а наружу. От этого куст будет выглядеть более пышным. Второе мероприятие – это обработка аллерином, гомоиром и фитовермом. Можете сделать такую смесь и обработать ваши растения, ваши розы. Третье мероприятие – это, конечно же, обрезанные побеги можно использовать для размножения. Прекрасная возможность увеличить количество роз в вашем саду. Четвертое мероприятие – это подкормка розы. С конца июля месяца азотное удобрение мы не применяем или же применяем их не более чем 5-10%. Дело в том, что азот стимулирует образование новых побегов, и древесина плохо вызревает, а значит и ваши розы будут плохо зимовать. Очень хорошо в этот период времени подкормить удобрением, которое бы содержало большое количество калия и фосфора. Это может быть различные настои куриного помета, или же коровика, или конского навоза. Также можно использовать зеленое удобрение. Те, кто желает использовать минеральное удобрение, можно использовать флоравид для роз, или же использовать органическое удобрение Organic Mix, специальное для роз, в котором есть и различные микроэлементы, что только положительно скажется на ваших розах. Следующее мероприятие – это полив роз. Частота полива в июле сводится к 1 разу в неделю. В том случае, если почва у вас достаточно влажная и долго удерживает влагу. С конца июля месяца полив мы сокращаем. Исключение составляют регионы с жарким климатом. Здесь, конечно же, полив должен осуществляться несколько чаще. Следующее мероприятие – это удаление сорняков. Продолжаем борьбу с сорняками и также мульчируем почву, рыхлим почву. Очень часто на ваших розах могут образовываться дикие побеги. Их обязательно необходимо удалять для того, чтобы ваша роза не превратилась в шиповник. Вот такие мероприятия в июле месяце вы должны сделать для того, чтобы ваши розы зацвели повторно, обильно, красиво, пышно и порадовали вас в следующий раз. Тем, кому видео было полезно, подписывайтесь на мой канал и жмите на колокольчик.